Так. Мне следует писать на отдельных листочках. На следующем уроке я посмотрю, насколько вы имеете о чем нибудь понятие. И уже расширю нашу тему дальше. Я расскажу все более на научном уровне. Хорошо? А сейчас давайте продолжим разговор по женскому. Итак, основные моменты мы уже с вами разобрали. Ну и, и следующее, это когда могут случиться преждевременные роды, и ребенок при этом не выживает. Мы с вами про это уже говорили, и вы знаете, что наименьший срок беременности, который вообще наблюдался в мире, это 21,5 недели. Когда родилась нормальная девочка, и потом была выхожена до нормального состояния, сейчас этой девочке уже 20 лет, она ничем не отличается от своих сверстников, так что все нормально, мы с Вами про это уже говорили. А это скорее всего может быть из-за того, что мать как-то более хорошо питалась и заботилась а ребенке, а я о себе? Нет, это я скорее всего развитие медицины. Это случилось в Америке, да. И когда ребенок не умер при просто у врачей была задача положить и донести до кондиции. Что они, собственно, и сделали. В инкубаторе довели этого ребенка до 40 недельной беременности до результата. А потом он отдали родителям, все нормально. Дело только в том, чтобы не дать умереть. Что? день рождения считали, когда она родилась и когда ее выходили? Нет, день рождения считали, когда она родилась. Ну и по современным представлениям я говорил о том, что свет имеет длину волны, 0,5 микрометра, да? Вот. И вот тут как раз, скорее всего, разные цвета соответствуют разным длинам волн. То есть глаз воспринимает цвета разных длин волн по-разному. Значит, видимый диапазон, вот я говорил 0,5 нанометра, да? 0,5 микрометра или 500 нанометров, это как раз зеленый свет. К зеленому свету глаз наиболее чувствителен. Желто-зеленый диапазон. Если вы внимательно присмотритесь, то увидите, что красная и, допустим, красная лампочка той же яркости кажется вам более тусклой, чем желтая. И, соответственно, синяя тоже. Вот, то есть чувствительность глаза к краям диапазона она более слабая, чем в середине. Вот. А и Анатолий Анатольевич от э, Радио Пасад. А теперь на книге учить следующий шаг минут будет жарко. И через 5 минут вручи заканчиваем. Собрание короткое. Больше новостей нет. Вообще, мы снова представим Егору, большой У него волк не тихие, почему такой Дверь закрываем, больше не открываем, то вошел, тот вошел. А мы а вы можете пройти куда-нибудь? Нет. По а, да. Еще раз всем здравствуйте. Нам очень понравилась ваша школа. И я бы сказала, у вас не просто школа, а правда, свое название Солнце, да? Это школа радости, школа больных мыслей, школа хорошей, правильной дисциплины. И вот э -э я вам советую, чтобы все вот это у вас все поддерживалось. Потому что все это необходимые все вещи, радость, удача, дисциплина для достижения хороших раз, э результатов. Но так как мы приехали с Сергею Посады, мы вас поддерживаем. И чтобы вы поняли, что мы вас поддержим, мы вам привезли подарки. Да, но подарки у нас, скажем так, следующие. Первый подарок. Любая наша с вами первая книга, которую мы с вами все читаем, называется «Букварь». Наш город знаменит свои Третисербиской лапы, как у вас Кремль, да, не сказался. Так вот, у нас наша лака выпускает вот такой вот православный буквар для наших детей. Но он еще знаменит тем, что если я сейчас его буду открывать, мы когда с вами начинаем только учиться читать книги, для нас с вами важны картинки чтобы были красивые. И вот здесь вот очень замечательные, красивые картинки их рисовала наша художница Татьяна Васильевна. То есть эта книжка еще, ну, скажем так, уникальная тема. Поэтому это вам. Нет, здесь мы не делали никакого акцента, максимально православно обсаживать не Просто у нас такой город. У нас только православие в нашем городе, потому что вот, вот такая история. Радио «Фасад», но и также он еще журналист газеты «Новое зеркало». Это одна из наших местных газет. Поэтому почитайте, посмотрите о нашем городе. И устные, и устные коммуникации. Любой язык постоянно развивается, и поэтому даже э, два языка, которые произошли из одного и являются родственными, типами, могут уже сильно различаться. Э, так как языки развиваются на протяжении длительного времени, то они сохраняют в себе информацию о заведующихся состоя... состояниях и о народах, которые их используют. Таким образом, языкознание э, смыкается с лингвистикой и порождает такие области, как историческая лингвистика, Стоит источник познания актуальность данной работы, суть в том, что многие сведения, полезные лингвистам, представителям других наук, рассеяны с помощью и специалистов. Поэтому мы сделали необходимость компиляции данных материалов. Цель на сеть работы изучение сравнительных исторических методов, связанных с ним от лингвистики, систематизация материалов и составление в виде базы да. И последний. Так. Только очень аккуратно. Становись на и прыжок назад. Кто дальше прыгнуть? Поехали. Так, аккуратно только. Прыжок назад. Сейчас. Я не знаю, как мне делать Ну, на завод и все. Что тут не знать? Ничего сложного, просто аккуратно делаем назад. Я не понимаю, что ты... не, Я не, не... понимаю. Пр... Прыжок назад. Я хочу посадить.